Машина Camry 70. Клиент обратился с жалобой на свист в районе задней правой двери на скорости 100-120. Свист происходит в районе вот этой вот форточки. В ходе диагностики выявлено вот отводитель. Здесь разрезан. Это произошло в результате корявой установки тонировки. То есть у нас на скорости, на высокой, уплотнитель он расходится, и в результате этого потоки ветра создают звук свистящий. Он недостаточно хорошо закреплен в этом месте, и поэтому происходит свист.